Всем привет! Сегодня я расскажу вам, как нарисовать раскладку элементами вручную. Первое, что нам нужно сделать, это определиться, каким типом элементов мы собираемся раскладывать. У нас есть четыре инструмента. Это модульная линия, линия торцевых модулей, ленты и пиксели. У каждого из этих инструментов есть группа инструментов. Это можно добавить отдельный элемент, либо удалить отдельный элемент я вам буду показывать на примере модулей. Выбираем инструмент «Модульная линия». И в горячей панели нам надо сами выбрать, каким модулем мы будем раскладывать. Для этого нажимаем на значок. У нас открывается выбор модулей. Мы можем выбрать как из списка, так можем ввести какие-нибудь буквы из названия. Вот я ввожу «Сол». Я выбираю «Сол-двушку». Нажимаю ОК. OK. Для начала рисования мне нужно выбрать первую точку. Но сначала давайте посмотрим на другие параметры. Расстояние между модулями у меня сейчас стоит 100. А вот здесь я могу выбрать угол наклона. Я поставлю 0, чтобы у меня все модули шли друг за другом. Если я поставлю какой-нибудь угол, я смогу выбрать еще и как будет осуществляться наклон. В одну сторону или елочкой. После того, как я выбрал все параметры, я выбираю первую точку. Нажимаю левой клавишей и отпускаю ее. Дальше выбираю место для второй точки, опять нажимаю и отпускаю. Дальше мне нужно сделать дугу. Я нажимаю левую клавишу, но не отпускаю ее, а тяну в сторону. У меня появляется дуга. Дальше я делаю так же и рисую чтобы закончить рисование линии, я могу нажать правую клавишу. У меня останется тот же инструмент, я могу нарисовать следующую линию. Если я нажму на правую клавишу мыши два раза, у меня появится инструмент черная стрелка. С помощью этого инструмента я могу отредактировать расположение точек. Если я выберу белую стрелку, я также могу редактировать ей расположение точек, радиус скругления, но также я могу задать определенное место для модуля. Для этого я выбираю нужный мне модуль, перемещаю его, куда хочу. Для наглядности я его сейчас поверну, чтобы было хорошо видно, что происходит. После того, как мы отредактировали модуль, весь расчет, и перерасчет линии начинается от этого модуля. Таким образом, он всегда будет находиться в нужном нам месте и никуда не переедет. Если нам нужно удалить, то я удаляю крайнюю точку, и линия у меня возвращается в исходное состояние. Дальше я могу опять добавить дугу и сделать нужное мне скругление. Для редактирования линии я нажимаю правую клавишу мыши, у меня вылезает контекстное меню, где я могу добавить дугу, вставить точку, повернуть модули, разделить на отдельные модули, удалить сегмент, удалить линию. Также я могу еще и объединять и разделять линии. Я могу это делать как инструментом, так и через контекстное меню. Если я выбираю крайнюю точку, нажимаю соединить, он мне показывает все точки, с которыми я могу соединиться. Я на нее навожу, у меня появляется курсор с квадратиком, и я соединяю. Либо я могу выбрать инструмент соединения. Он мне точно так же покажет все точки, которые я могу соединить. Нажимаю на первую точку, нажимаю на вторую, и у меня объединяется линия. Я могу перекрасить наши линии. Да? Если, например, у меня уже линия готова, я ее больше трогать не собираюсь, я могу ей ну, задать, скажем, красный цвет. И после этого уже начать рисовать следующую линию. Принцип рисования, который я вам сейчас рассказал, един для всех типов элементов. Поэтому остальные вы сможете попробовать сами. Большое спасибо. На этом видео заканчивается. До новых встреч в новых видео.